молодым богам предвыборной агитации, Машкову, Безрукову и семье Рудковских посвящаю эти строки. Вдоль серых домов кособоких, по плитке, уложенной в кось, гуляет поправка о сроке. О ней вы слыхали, небось? Да что там, слыхали, конечно. Плакаты повсюду висят. Хотим президента навечно, но минимум лет на 50. Худые слюнявые дети таращат глазища с горшков. Поправки чудесные эти читает Владимир Машков, а следом Серёжа Безруков о речи родимой поет. Величие знаков и букв у нас отобрать не дает. Щебечет Рудковская Яна, к груди прижимая дитя, Мацуев на фортепиано просветлые жарит путя за нашу всеобщую явку, за наше могучее «за» и ту основную поправку, что сразу не лезет в глаза. Заветного срока прибавка, об этом тоскует душа, хорошая очень поправка. А чем же она хороша? Спросите об этом парнишку, что в бункере темном живет. Он с этой поправкой ложится и с этой поправкой встает. Он сам ее автор? Едва ли. Наветы, поклеп, мишура. Хорошая бабушка Валя с трибуны сказала: пора. Героя не мог не растрогать космической бабушке спич. Походу уцепится коготь за красный кремлевский кирпич. Густые людские потоки до урны заветной ползут, и пятой колонны пророки лаптопы с досады грызут. Любви неподкупной и честной флюиды повсюду лови, и улица кажется тесной для этой огромной любви. Преграды влюбленному нету, смущение и робость — обман. На всех перекрестках планеты мы крупно напишем «Вован». На полюсе южном — снегами, пшеницей в кубанских степях, врагов запинаем ногами и пусть подыхают в цепях. Идея мы преданы этой, мы верную знаем тропу. Смотри, как над нашей планетой восходит созвездие Пу. Мы делаем это для внуков, для нашей могучей Руси. Спасибо, Серёжа Безруков, Володе Машкову, мерси. И тебе, кто с вонючих пеленок сказал: за поправки топлю. Спасибо, веселый чертенок, ребенок Евгения Плю. Не поэт Ломовой, лайк, подписка, репост. Всем здоровья и добра.